Через декілька тижнів на столах запоріжців має з'явитися справжній цілющий делікатес та не один, феєричний ряд кизилової смакоти. Соуси до м'яса, джеми, варення, сиропи, компоти, пастила. Все це продукти з нового бізнес-проєкту Сергія Ольшанського та його родини дружини Наталки та дочки Лізи. М'я запорізького підприємця Сергія Ольшанського відомо далеко за межами нашого квітучого краю. Наприкінці 90-х та початку 2000-х мало хто не куштував його знамениті перепічки зі слоєного тіста, смачний хліб та здобу по-домашньому. Це був неперевершений смак, який пам'ятають місцеві гурмани, але виробництво з часом стало нерентабельним. Бо смачне та справжня, дешевым бути не може априори. Сергей Миколаевич закрыв цей проект. Здравствуйте, Сергей Николаевич. Здравствуйте, Наталья. Вот все Запорожье до сих пор помнит, гудит и с удовольствием вспоминает те плюшки, слойки, которые на вашем предприятии изготавливались, кафе на металлургах продавались. Вот не жалеете о том, что закрыли тот бизнес? Почему? Не жалею, потому что все равно как-то ищем чего-то нового, идем вперед. Было каждому продукту в свое время. Да, сейчас слойки есть, сейчас они продаются других производителей, но мы были первыми и открыли, так сказать, окно для этой продукции не только в Запорожье, и в Украину, потому что сначала... Слоеный замороженный фабрикат завозился из Австрии, но, слава богу, мне повезло с хорошим технологом, капица Наталья Алексеевна. Она сказала, что мы должны поставить перед собой такую цель и освоить это производство у нас. И мы его освоили. Поэтому это был первый украинский продукт из замороженного слоеного теста с нашими уже традиционными начинками, а не с теми гелеобразными законсервированными начинками, которые привозились из Венгрии. Поэтому был такое... Но это, это было отличие. очень вкусно. Это было вкуснее даже, чем домашняя выпечка. Там у вас были какие-то секреты, я знаю. Это невыгодно у нас делать хорошо? Это была действительно домашняя выпечка, потому что все рецепты брались домашние. Мы брали продукцию нашу традиционную, там те же синики, баклажаны, тоже мясо натуральное наше мы брали, фрукты, овощи, все брали с нашего рынка. И делали по домашним рецептам, а потом уже эту рецептуру подгоняли под э, технологию. А почему пришла идея именно кизилом заниматься? Вот кизил, это же такая культура, которая ну, южная, да? В Крыму кизил, где-то на Кавказе кизил, а в Запорожье кизил, это, ну, мы привыкли к черешне. Я э, начал заниматься после того, как я продал свой хлебный бизнес. Я немножко позанимался мусорным бизнесом. Фирма «Ремонди» с «Ремонди запорожья это, можно сказать, мое детище, успешно угробленное нашими коммунальщиками и чиновниками. И потом я решил заняться сельским хозяйством. Значит, мне в наследство достался сад заброшенный, который лет 20-25, наверное, никем не обрабатывался. Кроме вреда окружающей среде он не приносил. Ну, были карантинные растения, вредители. Ну, первый вот у меня руки до него не доходили, второй не доходили, а все-таки какая-то мысль о том, что этот сад должен приносить какую-то прибыль и пользу, в голове была. Это сад кизиловый был? Нет, это был сад, там росло все. Черешня, абрикоса, вишня. Она была в таком запущенном состоянии. Это можно было уже называть не садом, а чарнаком. И поэтому я начал задумываться, чем же мне занять, занять этот сад. Так подумал, черешни у нас многие люди занимаются, яблоками занимаются, орехи у всех на слуху занимаются. И как-то у себя на участке дома увидел четыре кустика кизила. Мне когда-то, когда я строил дом, мне один художник подарил четыре куста. Ну, Кто-то привез из Крыма, он не знал, куда его посадить, и подарил мне, и я его посадил. Я наткнулся на эти куста, они там в углу растут. И думаю, а почему не кизил? Может быть, кизил. Кизил досить цікава і розповсюджена ягідна культура, хоча у багатьох садівників любителів її рідко можна зустріти на присадибних ділянках. Про цю рослину є багато легенд. Наприклад, один з міфів говорить: засновник Риму, Рому, окреслив списом кордон майбутнього міста і встромив свою зброю в землю. І тут же спис перетворився в кизилове дерево. Біблійна легенда свідчить, за старих часів деякі дерева на близькому сході були великі за розмірами. Лише одне дерево було вище інших, мало товстий, прямий стовбур і прекрасну міцну деревину. Це був кизил. Дерево не хотіло, щоб його деревину використовували для хрестів і шибениць. Змучений Ісус, помітивши, як засмучений кизил, сказав: За твоє співчуття виявлене до мене. Я зроблю так, що з цих пір твій стовбур буде невисоким і кривим. А квітки, що складаються з чотирьох пелюсток, будуть нагадувати хрест згідно з цією легендою, тим червоні плоди кизилу уособлюють кров розп'ятого христа. А от цінується кизил, перш за все кисловато солодкими ягодами, з яких готують смачне варення. Напої та компоти, ягоди кизилу, крім харчової цінності, також наділені рядом лікувальних властивостей, що дозволяє говорити про них як про лікарську сировину. Крім ягід, лікувальні властивості також мають листя кизилу, кора. Офіційна медицина підтверджує лікарську цінність кизилу, хоча з включенням рослини в реєстр лікарської сировини і не дуже поспішає. Народні цілителі, на відміну від офіційної медицини, не нехтують лікувальними властивостями кизилу, особливо в місцях його масового поширення, використовують для лікування широкого спектру захворювань. Найбільш широко поширений кизил звичайний, природний арсенал, проживання якого охоплює Кавказькі, Кримські і Закарпатські регіони. Однак, останнім часом шляхом схрещування різних видів. Селекціонерами виведені сортові рослини, які не поступаються своїм диким родичам в плані лікарської цінності, а за вкусовими якостями перевершили гірських родичів. В промислових масштабах наскільки це вигідно і цікаво? Ну, це, як сейчас можна називати, нішова культура. Ну, в Криму він був, але Крим сейчас поки не наш. Или временно не наш. Значит, оттуда кізіл вже не ввозят. Здесь, в Украине, значит, промышленных садов нет. Но ну, есть небольшие плантации, там, по пол по одному гектару. А у меня было 12 гектаров, поэтому я решил все эти 12 гектаров засадить этим растением. А какие сорта? Значит, сорта там, Владимировский, Михайловский, Семен, значит, Сулия. Там очень много сортов, там более 20 сортов. Вот Клименко Светлана Валентиновна, которая выводила все эти сорта, она всю эту свою коллекцию значит, подарила. Ну как, не подарила, продала. Но я считаю, это от нее подарок, потому что, во-первых, она по хорошей цене нам все это отдала. Во-вторых, она нам помогает, она нас консультирует. Вот все эти сорта... Ну, я, я думаю, у нас где-то порядка 20 сортов сделала. Но мы подбирали те сорта, которые нужны для промышленной переработки. Потому что очень много. Там есть и белый, и коралловый. Ну, это такая вот экзотическая ягода. для домашнего потребления, да. А для промышленной переработки, конечно, мы выбирали кизил такой крупный, красный, черный, который зреет попозже, средние и поздние сорта. А что нужно знать о кизиле? Ну вот, в принципе, мало с ним знакомы. Вряд ли есть человек, который не пробовал никогда кизил или кизиловое варенье. Правда же, а что мы не знаем об этой культуре, скажите, как, как запорожский мичурин в кизиловых кущах? Ну, я теперь, да, я теперь много знаю о кизиле, потому что когда начал искать, чем заниматься, я потом начал изучать эту культуру, ее полезное свойство, применение в пищевой промышленности, там, в медицине, может быть, там, ну, во всех отраслях нашей деятельности. кизил ⁇ это чемпион мира по витамину С. В Кизиле есть э, такие а лимоны, лимон и черная смородина отдыхает. Да. Хотя считался лимон, черная смородина идет первая по витамину С. Ну и сладкий перец болгарский. Малина. малина нет, малина там чуть ниже. А кизил он у него витамина С больше, чем в любой фрукте и ягоде, которые выращиваются у нас. Значит, много <свят> всяких витаминов не буду перечислять. Витаминов, аминокислот, которые и снижают давление и повышают потенцию, и, короче, и ногти, и волосы, и зубы, для всего. Есть такие элементы в кизеле, которые способствуют усвоению организмом того же железа или каких-то других полезных вещей, которые без тех элементов, которые находятся в кизеле, не усваиваются или трудно усваиваются организмом. Это полезное свойство, но он очень вкусный. Я помню, когда вы занимались слойками, да, тестом, вот этой продукцией, вы без конца искали какие-то удивительные рецепты, экспериментировали. Помните вот этот хлеб горчичный по рецепту вашей бабушки? Который, ну, вообще-то все было очень вкусно. Что касается кизила, ищите рецепты, экспериментируйте, что можно делать вообще с ним? Ищем рецепты. Ну, традиционно это что? У нас больше знают о кизиловом горении, да? Меньше знают, допустим, о соусе из к мясу. Это просто чудесный продукт. Он очень вкусный, и плюс ко всему он еще и очень полезный. Значит, мы делаем сейчас пастилу из Значит, что такое пастила? Ну, мы там привыкли, ту пастилу, которая была раньше, это вот такой вот толстенький батончик мягенький. Нет, это не как кукум. А та пастила делается из яблочного пюре, взбитого с яичными белками. И получался такой там, я не знаю, крем или ну, называлась пастила, да? Мы сейчас делаем постилу натуральную. Значит, мы перетираем кизил, делаем кизиловое пюре и высушиваем его при температуре 40-45 градусов в течение 14-16 иногда и 18 часов. Делаем такие вот тоненькие листики, складываем их пирожком, как вот тортом. Эти листики мы перемазываем медом. Мед берем натуральный, хороший мед, без всяких там сахарных сиропов, без всяких консервантов, добавок, улучшителей, заустителей и ароматизаторов. Набираем, ну, в зависимости от того, что мы из него потом делаем, 5-6 листиков. И потом нарезаем или скручиваем рулончик, и получается вот такая вот пастила. Коли мы говоримо про сфери сільського господарства, теж садівництво, то маємо дуже гарні показники з деяких звичних культур, Ягідні черешневі та вишневі сади, і яблука то завжди були експортні культури, але ж то сировина. А от переробка, цей цикл в Україні, лише виборює своє право на існування і тільки мріє про процвітання бізнесу. Чому? Бо держава мало піклується про свого виробника. Маємо надію, що це тимчасово, але ж працювати та втілювати мрії треба зараз. Вы планируете расширять и переходить на какое-то ну, стабильное промышленное производство это? Ну я думаю, что когда кизила нас полностью заплодоносят, я думаю, что это еще ну, пару лет надо подождать. Значит, у нас будет там 100, 200, 300, 500 тонн кизила. Поэтому, естественно, думаем и о строительстве своего завода по переработке, думаем о экспорте но только не кизила, а готового продукта. Некоторые виды продукции я хочу запатентовать, потому что мы единственные в мире ее выпускаем. И сад, наш кизиловый сад, он действительно самый крупный в мире. До нас был самый крупный в Европе, они декларировали сад. Это <coughs>, село Лекарственное под Симферополем. Значит, у них было 7,5 тысяч деревьев. У нас было 10,5 тысяч деревьев, плюс еще 2,5 тысячи деревьев мы будем досаживать. То есть где-то у нас будет 13 тысяч деревьев. Самый крупный в мире, монополисты. Что нужно сделать, чтобы было выгодно вот такие предприятия развивать, как у вас? Ну, это прекрасная идея. Ну, во всех отношениях этим можно просто восхищаться. А вот глядя на это законодательство, что нужно сделать, чтобы вам было выгодно? Ну, во-первых, нам нужно, чтобы как-то о нас больше говорили. Вот я такой пример приведу. Была, был аграрный форум. Да? Приехали люди. Я сейчас не говорю только о себе, да? хотя из-за себя тоже обидно. Люди приехали ну, практически со всей Украины. Люди, которые сами что-то выращивают, люди, которые сами что-то производят. Ни одно средство массовой информации никому не подошло и не показали этих людей, которые своими руками создают. Продукцию, создают рабочие места, платят налоги, как-то хотят э, нашу страну продвинуть. поднять, продвинуть и показать. Значит, хотелось бы, чтобы о таких, вот, о таких проектах больше говорили. Мы не просим, не надо нам это может это помощи. Я не получил ни копейки компенсации за этот сад, хотя, хотя есть государственная программа по поддержке и развитию садоводства. Я отремонтировал, э, значит, старую заброшенную скважину, вложил туда много денег. Я закупил посадочный материал, потратил много денег. Я провел капельное орошение, тоже потратил много денег. Значит, я 11 с половиной месяцев получал разрешение на подключение 15 киловатт электроэнергии. Вот что нужно государству. Если мне нужна электроэнергия для развития моего производства, дайте мне ее сегодня. Ну, зал, или завтра, да. А так я деньги заплатил, там, во всякие на инвестиционные фонды «Облэнерго». И 11,5 с половиной месяцев ходил, просил, помогите. Обращался к чиновникам разных инстанций. Но ну, все равно 11,5 с половиной месяцев прошло. Ну дай бог, что оно так случилось. А какие-то налоговые преференции нет? Нет, абсолютно какие. Вот я по этой программе, по государству, должен был, должен был бы получить деньги на компенсацию по выкорчевке старого сада по закупке посадочного материала, по ремонту скважины. Я по программе должен был это денег получить, но я ни копейки не получил. Ну, не получил, ладно, бог с ним, как-то справился. Теперь для того, чтобы мне построить современное перерабатывающее производство, мне бы, конечно, было бы хорошо взять кредит. Но кредит не на один год под 25% или под 30%. А кредит на 5 хотя бы лет, ну и подразумный процент, я не знаю, ну, 2-3, ну пусть 5 будет процентов, пусть будет 10 процентов. Это должно быть на 5 или на 10 лет, для того, чтобы я спокойно мог запроектировать и построить настоящее современное предприятие. Все, что делает Сергей Ольшанский, то и речи высшего гатунку. Тож, маємо надію, що дуже скоро ми будемо мати ці смакоти на своєму столі. Ну, а влада зверне увагу на підприємців, що роблять наш край славетним на просторах країни та завойовують далеке зарубіжжя.